वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। So, who want to ask question? Кто хочет задать вопрос? Can a person have sex and meditate at the same time? Can a person have sex and become enlightenment? Can a person suppress their sexuality and at the same time become enlightenment one day? If it's difficult, how can a person become enlightenment if the sexuality is so strong and so deep in the human being? Вопрос о том, может ли человек заниматься сексом и медитировать при этом. Можно ли обрести просветление, как бы не отбрасывая сексуальность? И сексуальность, она настолько глубоко в человеке, что вот почти невозможно ее отбросить. И вот как человеку быть с этим? So you have 2-3 questions Да, 2-3 вопроса around sex and enlightenment. вокруг секса и просветления. And it seems this is big issue this time here И похоже, что in это вот everybody. большой вопрос для всех. Not in everybody, here, in everywhere. Не для всех, но повсюду. So you ask first line, first question, И спроси, задай первый вопрос one by one. по одному. Can a person have sex and meditate at the same time, at the same day, together? Может ли человек заниматься сексом и медитировать в одно и то же время, в один и тот же день вместе? Yes, Да. with meditation you can do everything. С медитацией вы можете делать все. Sleep, Спать, eat, есть, sex, заниматься сексом and other all your daily routine, daily things. любую прочую ежедневную рутину. With meditation, С медитацией everything possible. все возможно. So it is not question it has sex and meditation together. Yes, can have. И это не так, что вот можно ли заниматься сексом и медитацией. Да, все можно это делать. Meditation not saying you don't do this, you don't go there. Медитация не говорит вам, что You have to make everything aware. просто вам нужно все делать So осознанно. meditation brings you awareness. Медитация приводит вас в осознанность. You become more aware, more alert, Вы становитесь более внимательным, more watchful, более наблюдательным, more conscious. более сознательным. This is different thing. Это отличается. If you have meditation more, then your sex will be going less. Если вы все больше пребываете в медитации, то ваш секс, его становится меньше. It will happen. Это так происходит. But- Так произойдет. In beginning, Но вначале happen sometime opposite also. иногда происходит совершенно обратно. When anybody start to do meditation, Когда кто-то начинает делать медитацию, feel very sexual, он чувствует очень very много strong sex energy come. сексуальной энергии. Never had before like that, И раньше никогда такого не было. because everybody living in this first chakra, Потому что все живут First в body. первой чакре, в первом теле. first body full of sex energy. И первое тело, оно наполнено сексуальной энергией. And this all your energy is slept. И вся эта энергия, она спала. So all spiritual journey И
все духовные путешествия is one thing. это How одно. do you bring your all sex energy to super consciousness? Как вот привести вот эту сексуальную энергию в This is субъективную chemistry of meditation. Это химия медитации. So first, when you start to do meditation, И первое, когда вы начинаете your делать sex energy is медитацию, waking start more and more. ваша сексуальная энергия Your все больше и kundalini is больше waking start. пробуждается, ваша кундалини пробуждается. Kundalini energy is very big, Кундалини энергия, она очень огромна, big but sleepy. но дремлет. Everybody using in the world normal 2, 3, 4, 2-3%. 2-3% Only 2%, 3% you use your energy. 2-3% вашей энергии вы используете. 4% very strong energy happening start. Who has 4% У кого energy? есть 4%, это Who become 5%? They become very genius, у кого есть 5%, они становятся гением. very strong, many people, very famous. Очень They знаменитые. use their 5% energy. Они используют 5%. They can be famous in a whole world in negative way and or positive way, Всему миру, both. в негативном или в позитивном смысле. But only using 5% energy they are weak. Все еще только 5%. 94, 93, 95% energy you're sleeping. And you 93-95% live whole life 2, 3, much to much 5%, and other all energy you're sleeping. максимум вы используете до 5%. So when you do start meditation, first attack happened in your first chakra, И вот sex когда вы center. начинаете медитировать, вот первое, And when your energy, new energy is waking start, и so you feel more sex, пробуждается, и more вы sexual. чувствуете больше Because сексуальности. your only one, this door is open. Только эта дверь у вас открыта. Only first chakra is energy is releasing. Только Only one door is open. первая чакра энергия. And then when this door is open, energy going start to that door. Then feeling very strong sex. And if you doing meditation, Энергия устремляется. Если вы делаете when more sex energy coming, когда больше sex feeling coming, пробуждается, very good to watch it. очень хорошо. Now you have something. Теперь у вас есть что-то. Now you have energy. Теперь у вас есть энергия. How you can use it? Как вы можете использовать ее? If you go normal, okay. Если вы пойдете Going in sex, going in emotions, в going эмоции, in relations, в and you losing your energy. тогда вы теряете свою Now you have. Теперь у вас Now your energy is wake up. By meditation, energy is waking up. пробудилась. If you go more alert, Если вы more aware, более, more watchful, более then наблюдательны, this energy is lifting up start. начнет подниматься. Then going to second Пойдет center, во third второй центр. chakra, fourth chakra, slowly coming. Постепенно up. она придет туда, вверх. So meditation will happen. Медитация, And она делает это. if you can watch it, Если very вы good. можете наблюдать это очень хорошо. If you watching, if your awareness is strong, sex energy is wake up, your awareness is strong, suddenly this awareness suck your energy, take your energy. And then this energy, this sex energy become love. Love start. Сексуальная энергия, она превращается в любовь. Then coming in first to third, fourth chakra. And this energy become love start. Чакру. As your energy coming in second chakra and become positive this energy, then become love. Second chakra energy coming, then hate and love, emotions, good emotion, negative emotion happening. You have to more watch it, be meditate, then go more up, third and fourth. When fourth chakra coming, then very pure love feeling, just love, without reason, without conditioning, just your love is flowing like a flower. Flower send, giving fragrance. You take, no take, anybody come, no come. 24 hours, flower is send, giving fragrance. And then your love is going on. You are over. You are full of love, too much love. And then, but depend on your meditation. So, meditation with, you have everything. You can do everything. And whatever it is right, it will happening start. Your all energy is moving up.
start. Meditation Ваша means энергия движется вверх. your Медитация energy означает, has to lift up, lifting означает, up. что ваша And энергия lifting должна up подниматься energy вверх. become love, joy Поднимающаяся and энергия silence, становится relax, любовью, радостью, creativity, beautiful. творчеством, красотой. All these positive things are coming start. Все вот эти So, позитивные вещи начинают. you ask, with meditation, we can do Ты sex, спрашиваешь, можно ли sex and meditation медитацией together, заниматься totally сексом? together, exactly, fully together. Могут Depend on your ли они быть meditation, вместе? И вот это зависит от вашего and уровня as much медитации. as you do meditation, more energies wake up. И вот зависит And от all того, energy, чем больше I вы said, медитируете, тем in больше your у вас энергии. Kundalini. Just Kundalini is your sex center and belly. Between is Hara. There is Kundalini. Хара, она там All находится. Kundalini is sleepy. Вся кундалини, And она Kundalini saying like a form, shape, look like a snake. И кундалини, она So выглядит now как your змея. energy is sleepy snake. И сейчас When вы you видите, see one как snake is спящая sleeping, змея. he just round, round, round and put mouth also inside and Когда sleep. змея спит, она You cannot feel where is mouth, рот where кладет is tail, этого just look like кольца. one something is there. Same is your energy. Так, And as you meditation start, как вы this начинаете медитировать, energy, this kundalini is shaking start, и вот эта awakening кундалини start, энергия shaking начинает start. трястись, начинает пробуждаться. And И everybody has in the world interest of the sex. у всех в мире Very есть joyful. интерес в сексе. Very much want. Очень Everybody хотят. want. Все хотят. Why? Because most joy moments you have while sex. Why joy is happening? Почему радость происходит? Joy happening because you living in mind. Радость происходит. And as you coming to sex, slowly you coming to body, И когда вот вы занимаетесь feeling body. сексом, вы And your energy is moving to sex center. и ваша энергия From mind you going to sex. из ума вы And приходите в when секс. you moving to sex center, on the way you touch your kundalini. You touch, По дороге вы just touch. прикасаетесь к вашей кундалини. And when you touch, then this orgasm, sexual orgasm, И когда вот происходит этот сексуальный оргазм, beautiful feeling, nice feeling, ощущение, хорошее very joyful feeling. очень такие. This is not because sex. This is you touching the kundalini. Touch. Для секса это вот Just просто touch. вы прикоснулись к своей Just кундалини. this snake is moving start. Просто вот эта змея, она начала двигаться. Just move. And this move give you so much joy. И вот это This movement of the оно дало вам kundalini. много радости. Kundalini already sleeping, just moving. And as little bit moving, energy is wake up. Пошевелилась, And then how much energy is wake up, you enjoy that. How much energy сколько you энергии wake up. пробудилась, вы этим наслаждаетесь. So this happening. And whenever you touching that kundalini, Когда вы whenever you touch your soul, hara, then two things happen. хара, когда две вещи. One thing, Первое, no mind. останавливается ум, нет, Mind is suddenly stop. внезапно No thoughts. нет мысли. And whenever no thoughts, no ego, egolessness coming. Timelessness, no time, no ego. So whenever you touching in any way, in anything, Образом вы не коснулись, egolessness, no mind, you feel very joyful. Very joy energy come. Joy energy is lifting. And meditation which can happen with everything. Sex, медитация может with eating, что угодно. with walking, Во время медитации with doing anything. Whatever you do, if you present, if you coming in no mind, еды your energy is waking up. Whenever you coming, приходите в состояние ума, ваш you stop. Stop your mind, stop your thinking. Suddenly your energy is waking up. мысли, But if you thinking, continuous thinking, снова then all your energy is going in mind, going in releasing, not going up, just поднимается вверх, going out. просто приходит наружу. So with meditation can happen. Медитации так может произойти. Sex, eating, working, everything you can do with meditation. And so much attraction about sex because you want to be coming in no mind.
coming in Желание секса, egoless, no ego. And this happened for few seconds. Few seconds happen, then again you come back in mind. на несколько секунд это And this is just giving you first center, first chakra, giving you joy if you touching the kundalini. And if your energy more wake up, this energy going in second chakra. Then more joyful happen, больше энергии пробудилась, она more love coming, real love start, loving start. происходит настоящая Not only любовь, sex, больше любви. Не then только love секс, with love happen. Much love coming. происходит много любви. Thinking, melting with each other, Думаете, растворяетесь друг в друге, think about each other. думаете друг о друге. Like one couple, girl is somewhere, boy is here, Девушка and just remembering, здесь, и вот просто love is coming, real love touching. And then you thinking about him. воспоминания и начинаете думать, He is 1,000 miles, she is living far away. он так далеко живет. For love is no matter, Для любви нет time, время, distance no matter. расстояние, вообще нет. You can feel each other. Вы можете чувствовать, And this is more feeling, more good, more deeper. и это глубже. And I say also about sex. И я еще скажу по поводу секса. Whenever you go in sex, just love. Like now if you meeting new people, Вот вы сейчас встречаете somebody новых людей, feel with each other, вот вы начинаете чувствовать, don't be hurry go in sex. No hurry, no fast. Wait. Make this love is more deeper, more stronger, more stronger, more stronger. позвольте любви стать больше. As love can be very stronger as your thinking, your thoughts will be one start. Very love. When you are very love, you can think, she think, you feel, you think, he feel, we feeling each other thoughts, even distance, no matter. You can feel with each other. Very strong love. Love when happen, and then if you go И тогда in вот, sex, если this вот sex will be different. Very идете joyful. в секс, тогда More giving you more energy. So this meditation with. And when first you have very much love, too much love, and then if you meet him, then can happen this sex can be tantra. и тогда вот этот Tantra is секс meditative может стать sex. тантрой. Meditation sex. Sex with meditation. Very aware, Осознанный секс, очень very осознанный, conscious. очень осознанный. And I say, if two, both, male, female, both is meditator, Оба медитаторы, and both energy is lifting up. и у обоих поднимается энергия. And if they go, if they have sex, И если вот this sex will be происходит секс, very totally different quality. этот секс будет совершенно This sex другого will be качества. very more than meditation, Этот секс будет больше, чем much more медитация. meditation. In meditation you cannot get that space which you can get with this. В медитации This даже called tantra. невозможно получить то, что We're going for tantra, but if 100 thousands time people go, maybe one time tantra happen. But both has to be energy lifting together. If one not lifting, one lifting, но у very обоих difficult. должна энергия подниматься. Если у одного поднимается, Because lifting is more difficult, going down is very easy. Down is very easy, no need. You just put the water can go here энергию anywhere. поднимать это намного Water тяжелее, can look намного where to go. But has to water to go up, you have to make hot, поднять ее вверх. make steam, Вам нужно and when steam happens, then water will start. So energy has three levels. дать First, like a rock. три Rock, like ice. состояния. Very wrong. Первое это вот как When you in mind, когда вы в first уме, body, первое it is в теле, energy like a rock. энергия, она No как moving, камень, just like rock. Rock cannot move. двигается. Скала не может Stone двигаться, cannot move, камень cannot не go может anywhere. двигаться, не может пойти куда-то. Then you doing meditation. А потом вы Slowly, начинаете делать slowly, медитацию, this your rock, your ice, скала, этот лед, piece of ice melting да, start. начинает расти. When melting start, then this ice become water. Когда этот Water means становится liquid, водой, means love. Now you moving love. Now your energy is любовь. going to others, feeling to others. Энергия течет к другим. You are more open, you allow somebody come in me and you go to somebody, like a water. Себя Water want to melt, течете. water want to go. Вода хочет растворяться.
But meditation, it is not finished yet. Но Meditation has to go конечно, more. медитации. More aware, Медитации нужно еще больше. more be aware about your body, aware about your all actions Тело, every time. Then this water becomes steam. когда эта вода превращается в пар. Water cannot lift, but steam always lifting. Вода не Steam может always подниматься вверх, но пар And when всегда your будет energy держаться. become steam third Когда stage, ваша, then your energy going up start. ваша энергия превращается в пар, And тогда then if энергия you have поднимается вверх. sex, both energy lifting up, И когда third если stage, у вас происходит then вот you в have этой this стадии, когда sex пар, is totally different. тогда этот секс он совершенно другой. Much more than meditation. Это In намного meditation больше, you чем do, you not get that space, which one you can get with tantra. вот Tantra is медитация, supreme. вы, если будете медитировать, So meditation is good. только вот Meditation brings you to tantra. и медитация это очень Then it's прекрасно, right. она приводит вас So в first состояние тантры. you make your energy lifting up. И вот сперва Second, делайте так, чтобы ваша when энергия your energy lifting start, then you should be very aware. Then you should has to be very aware to whom, which partner, which couple partner you are going with it. Very has to aware about it. кому устремляется Otherwise, if your energy lifting up and her energy not lifting or other one not lifting, and you go together, he will pull back. потому что если ваша энергия Your поднимается, energy а come его back in опускает, water and slowly come back энергия in опустится. Она rock. сначала водой, а потом снова скалой. So very aware about meditators. When your energy lifting start, you should be very aware about it. Энергия Otherwise, поднимается, вы должны быть очень soon you coming in сознательны second внутри stage. партнера. Иначе вы скоро- Second stage means coming emotions, more emotions, emotion, without reason angry, without reason jealousy, в ревность, в эмоциональность. and then soon you coming in first stage, only sex. All the time feeling sex. Только Going on road, looking the girls, looking the boys, если на дороге ищете парней, anybody, anywhere want to. This is very sex. Feeling. So these three stages: sex, emotions, все секса. and awareness. So this is depend on you, but meditation if you do, your energy will be come up, lifting up. Делаете медитацию, то постепенно ваша энергия поднимается. So with meditation you can have sex, Медитация but with у вас awareness. может быть, And as much as you will be aware, will be more difficult насколько to вы go. осознанны. Because sex is most unconscious. Most unconscious. Секс это самое бессознательное. If you will be very unconscious, you will not enjoy also. Если So вы your energy is lifting up, not will you enjoy much. наслаждаться процессом. Okay. Second question, what was? И какой был второй вопрос? Yeah. Can a person repress their sexuality and become enlightenment? Может ли человек подавить свою сексуальность и стать If you do meditation, Если вы делаете you will be not медитацию, repressed. вы не станете подавлять. Meditation bring you all repressed energy coming up. Медитация, Anyhow, ваша we подавленная have энергия repression. выходит. Much В любом случае repression у нас и так много очень is подавления happening. происходит. So everybody has И все repression происходит. very much. Not only this life, many life we have Много repression. жизней. And meditation when coming, when awareness coming, then your repression, repressed energies come up. Когда But ваша only you have to be подавленная энергия aware. поднимается. And with meditation, repression will be finished. С медитацией But you have to be more aware. но вам нужно быть Whenever более осознанным. you watchful, very good when this energy coming, anger coming, watch it, Когда приходит jealousy coming, watch it, ревность приходит, вы наблюдаете, sex coming, watch it, приходит whatever is coming, watch. наблюдаете. Чтобы And with watching, transformation, наблюдением происходит your energy is трансформация. transformed, Ваша энергия become love, преобразовывается. become giving, Любовь. become sharing. Meditation is the chemistry, Медитация это химия. and if you cannot watch, you have it Если вы не можете and смотреть, boiling with it, вы кипите в этом. okay.
go with it. идите в Go это. in sex, Идите go в in секс, anger, go in идите в секс, jealousy, гнев, вредность, go in relation, идите anything. во взаимоотношения, But все что угодно, но I say, if your energy is lifting up, lifting если energy ваша means your энергия all repression is finishing, start. поднимается, Meditation slowly bring you here поднятием энергии to все your ваши energy has подавления to be lifted. So repression will be поднимаются. finished С with медитацией вся энергия meditation. поднимается. But if cannot meditate, Если не можете медитировать, cannot do, okay, не can можете, go, окей, no можете problem. пойти в это. Can be in angry, can be in sex, can be in jealousy, can Гневе, be in вредности, everything. в сексе. But this Но everybody has. Everybody есть у has всех. jealousy, everybody У всех has есть envy, ревность, гнев, everybody has sex. секс. This body with this all energy. Это вот Everybody телесная has энергия. this Есть у всех negative energy. Full of негативная this, энергия, full of everybody anger, full наполнена, of everybody sex. наполнена Only you have to сексом, transform. гневом. Вам нужно просто And трансформировать. meditation is chemistry to transform all Медитация это body химия, energy. которая All может body energy преобразовывать transform and телесную become энергию. this energy coming in heart, И эта энергия opening your heart. As much as your входит в energy сердце, lifting, открывает heart is сердце. more open. Вот по мере поднимания вашей энергии, Third сердце thing все what you больше ask открывается. И третий вопрос какой-то задал. about enlightenment something. You ask. Что-то было про просветление. Just same question. How can a um, how can a person can become enlightenment if the sex is a desire, is an instinct so strong in the human being? Как человек может стать просветленным, если Means секс это очень большое question желание? is It's the if same. anybody has enlightenment and has desire of sex. What means? Что значит, если человек просветленный, у него есть желание секса? It's the same question. I think you already answered, Yeah. Ты уже ответил. but I will ask. It's the same question. How can a person can become enlightened Человек because может the стать sex просветленным, is a instinct, is a desire so deep, so strong in the human being? But глубокий I think you will answer. Yeah. Ну, я Okay. думаю, что ты уже ответил. Almost answer because Почти ответил, потому что everybody has full of this desire, full of у this всех energy. есть это вот большое желание. Everybody living in earth Это and enlightenment means in sky на земле. and big distance. Просветление, оно имеет. From И это earth большое you расстояние. have to go in sky. С земли вам нужно. And this all is say we have 7 chakra. И вот у всех First есть chakra is седьмая sex чакра. center. Первая чакра All это your energy from сексуальный sex center, all your kundalini has to lift Вся and going in кундалини 7. должна подняться и дойти When до all седьмой. your energy lift up and going in 7 chakra, this is Когда вся энергия поднялась, very small journey. чакру, это First chakra to take your all energy, lift it and take to 7th. Only very small, very different. вроде небольшая работа всего лишь. Это с первой в седьмую чакру. This is sky you looking. This is fifth chakra. Beyond the sky, which you cannot see with these two eyes. Пятая чакра это вот These two eyes cannot see. These two eyes only can feel, can see sky. Blue color, только увидеть look до like неба, space, вот увидеть пространство some curtain. какое-то вот. But beyond this sky, what is? Ну что вот за этим небом? This is third eye. When your third eye is open, Когда вот третий глаз this sky is blast, открывается, небо взрывается. blasting. And there you go of that side of the sky. Then your all energy go from first to sixth chakra. И тогда вся ваша энергия That уходит is в шестую чакру. И это вот Even you coming to fifth, also enlightenment. даже вот вы в пятую But придете, fifth to вот sixth просветление. is fifth from anybody reach in fifth, reach in bliss, Кто-то вот he can достигает come back блаженства, to first again. He can come back он Easy. просыпает в пятой чакре, но он может встретиться с very fast. Can happen. очень быстро. Only bliss people need atmosphere or very much willpower, Нужна атмосфера like not losing his space, или сильная сила воли, very willpower, meditation all the time, very aware. Because when you going in sky, you are very responsible. Very responsible, you can't come back. Очень
Now you're touching on the peak. Now you're going in mountain, peak. Касаетесь пика. When you're living in earth, okay, no Когда problem. вы живете на земле, никаких проблем. You can do anywhere. Вы можете делать что You угодно. can do anything. But as you coming more higher, now you are more responsible. You know. Поднимаетесь When you выше, going in становитесь mountain, более ответственным. as you go higher, you are more responsible, more alert. 1 feet go here, there you go Тем более нужно 100 быть feet, сознательным, 500 feet down. ответственным. If 1 feet your goal here, there. Что если вы You are very допустите aware одну how to ошибку, walk, там очень большая very высота, alert. и вам One нужно moment if your mind go here, there, you can be dropped. You чуть can be fall down. неверный шаг, и вы можете упасть. And when you going in peak, И когда вы peak идете is на very just like a corner you sitting, stand. вот это, And you are very has to be aware. You can't be максимально 1 second unaware. If you are unaware, suddenly you fall, and come. что вот And it издевались, и can. вы уже упали. So fifth, bliss is return, Пятая часть, can be returned, can be returned. блаженство, And можно вернуться из блаженства. For bliss people very much need atmosphere. И вот для тех, кто Be with блажен, master, им нужно be in atmosphere, meditative, loving atmosphere, быть с where мастером, few people together do meditation every day. несколько and then he людей вот can сидят, keep делают his медитацию space. каждый день. Otherwise, Тогда они very difficult. сохраняют это. Otherwise, very much willpower. Want meditation all the time, be aware. Now you have something, should not lose. Сейчас у вас есть, You can't lose. But sixth is no return of the point. но вот When you go in шестой чакры sixth, вот then you нет not. уже возврата. Then you become cosmic. Вы становитесь, Then you become universe. That is enlightenment. вы становитесь You вселенной, cannot это come есть back. просветленной, и вы уже не можете. Now you gone. Now you not a man. Now Теперь you вы не человек. gone forever. Теперь вы Бог. So enlightenment И просветление only happen when your as your sex energy is going upper center, second, third, fourth, по five, мере six, устремления вашей automatic энергии your верхний sex центр, desire, sex energy is finished. You not in sex center. вот Even you сексуальное want also желание sometimes not happen. заканчивается. No feeling any sex. Sex energy is not coming. Сексуальная энергия, она Sex не finish. приходит, когда, Because your energy is upper center, not going there. когда ваша энергия в верхний центр, And you always in bliss, желание не joy возникает. and love. И it там will только радость и любовь. So, but can happen. Но So может enlightenment произойти. only happen when this desire, no, even this energy finish. Sex energy, all your sex Просветление energy, all your происходит тогда, когда kundalini, не просто all your энергия, kunda когда желание going in секса, оно заканчивается. fully in sky. All energy going in sky. Вся поднимается. You go beyond body, beyond mind. You are not in Выходите за mind, пределы you are ума. not in body. You are sky. Вы становитесь This is небом. enlightenment. So enlightenment not only sex desire, any desire. Это не так, что Any именно type сексуальное, of desire, no any desire. When all desires is finished, любого вида желания. then is enlightenment. Когда Just I заканчивается, say тогда few days происходит before просветление. us, enlightenment means don't want anything. И вот Like a просветление dead. это означает, что вы ничего уже не хотите. 2 days before I talk, 3 days. 2 дня назад я говорил, Maro re jogi maro. умри, Йог, умри. Hey seeker, die. Die, Искатель, die. умри. As Buddha died. Как As Jesus Будда умер, died. как Иисус. You can die also. Вы тоже можете умереть. You can finish your ego also, as Jesus did. Jesus like us. Buddha was like us. Свое эго, как Иисус, He took body, he born, he они вот взяли learning everything, how to talk, how to eat. всему, как говорить. Everything he did as we did. No difference. Все то же самое дело, что и мы But делаем. Никакой разницы. one day suddenly his all energy is lift up. Вот. Но однажды вот вся And эта mind is, поднялась. when all energy lift, mind is below. Mind is finished there. Когда Mind вся cannot энергия stand in поднимается, sky. он Mind is заканчивается. finished there. Он не может стоять в этом пространстве. Enlightenment not only sex energy desires, even all desires. But if you go in meditation, Сексуальное желание. be in Все satsang, желания. Но be если with вы идете master, в медитацию, приходите на сатсанг, listening him, пребываете в этой атмосфере, follow him, мастера, следуйте за ним, meditation you do, медитацию slowly, делаете, slowly, постепенно desires will be finished. все желания заканчиваются. And I say, when your desire Я is говорю, finished, что no need когда to ваше go. желание заканчивается, Sometimes no feeling sex, no need to go because habit, because want something. No, no need. Very не good. нужно по привычке заниматься сексом. Very good time coming now, you not feel even.
This is Очень very good. хорошо, если вот Very вы rare чувствуете happen. заниматься сексом. Это Who очень not редко feel. происходит. Okay. I ask you why. Я вот спрошу, Who спрашиваю, not feel sex? кто не Who чувствует don't feel? Don't секса, want. кто Don't не feel. хочет секса. So everybody. Right now? Huh? Right now? Right now, no. Right now, no. Every day. Every day, your daily life. Ваша повседневная жизнь. Who not feel? Кто не чувствует? Okay, second thing. Who not feel in these days who are here? Вот кто не чувствует желания вот в 1 эти week, дни? 2 weeks. Who not feel, put hand. Одна-две недели, вот, поднимите руки. This can happen. Да, вот такое происходит. With when you have satsang, Когда вот происходит сатсан, when you have master, когда where you go flow with him, connected with him, your energy is moving different direction. No much движется feeling, в другом направлении. no Нет much особого feeling also. желания. But if you have Но если у вас есть whatever desire you have, any type of desire, какие-то go with желания it, возникают, but with awareness. можете идти в них, но No с repressed, осознанностью. Не подавлять, no indulge, не индульгировать, no repression. не подавлять. Something desire coming, don't be Какие-то repressed. желания происходят, Okay, не watch. подавляйте. Watching, наблюдайте. when you watching, then repression not happening and Да. indulging also not. If Когда indulge, наблюдаете, if you go, не then you, следуете за your этим, this energy is не finished. подавляете. Вот с наблюдением эта энергия And if you заканчивается. can't watch, then this Можете energy become наблюдать, repressed. Тогда эта энергия будет подавлена. So when you watching, then this your energy is lift up. Когда вы Lifting. наблюдаете, эта энергия поднимается. Very good. Anger coming, very good. Хорошо, вот гнев, если Jealousy приходит, coming, ревность sex coming. приходит, сексуальное желание, если приходит. If you watching. Если And вы also one наблюдаете, thing, это очень хорошо. when anger come И вот еще одно, когда приходит or гнев, sex come, and you know the meditation. и вот вы знаете, Now you секс say, okay, приходит, I am angry, now I watch. I вы watch. знаете медитацию, и вы говорите себе, я вот гневаюсь, я наблюдаю. Then very difficult happen watch. Очень сложно вот это наблюдать. That time you boiling, В этот момент want to hit, want to jump, хотите прыгать, драться, want to even want to fight. Because watcher is very far. You not in watching. Watching only happen далеко. when you watching all the time. When you are very good mood. Когда Bliss. вы наблюдаете Watch. все время, когда вы Watch who is bliss. Then your watcher will be strong. когда вот Very strong. Then anger coming, even anger not touch you. If you can watch your bliss, гнев придет, if you in bliss moment, very joyful, very nice, very beautiful, даже very high, and we watch. Watch also. Don't forget the watcher. That time. If you not forget that time, then negative time watcher will be there. Always. когда, если вы When you in bad пребывая в mood, блаженстве и в радости наблюдаете, то вы wake up morning, и гнев наблюдаете. very bad, Вот don't want to просыпаетесь see anybody, в плохом very настроении, disturbed, хотите видеть очень very confused. сомнения какие-то. Then you say, oh, now I need to meditate. И вы говорите, о, теперь мне надо медитировать. Then, oh, where is master? И создаете вопрос, мол, где же мастер? Please save me. Пожалуйста, Samdarshi, Samdarshi, save me, save me. дальше спасите. What happening? Что происходит? I'm going crazy. Я вот схожу с ума. I'm very disturbed. Я очень тревожен. Okay. Little times, sometimes you will be okay. И через некоторое время у вас Everything will be changed. в порядке. Then this Меняете bad moments, negativity finish. эти вот Again плохие come back моменты, positive. негативные Very good. заканчиваются. When positive, Становитесь позитивным.
становясь позитивным, then not looking Samdarshi. Where is Samdarshi? вы даже не ищете самдарши. Where is boy? Any man looking? Any girls looking? Начинаете вот смотреть на мужчин, женщин, Where is this? Where is this? How I can do? то, где, Forget. как я могу Forget meditation. Oh, meditation? No. Now I am enjoying. забывайте про медитацию, вот, вообще про все забывайте. А теперь я буду When you наслаждаться. enjoy, then you meditate. Вот когда вы в Then радости, meditation will наслаждении, be тогда never медитируйте. finish. Тогда ваша медитация никогда не When you laughing, very good mood, very joyful, and watch, смеетесь, watcher will be there. тогда вот это Your awareness will be very, very strong if you laugh and listen your laugh. вот ваша Listening together. осознанность, You laughing and you когда вы listening. смеетесь, You talking and you listening. вы говорите и вы слушаете Peak. одновременно. Very Это high awareness. пик осознанности. When you can listen your words. Like Когда вы сами listening можете always others' слушать words. слова. Other people talking, you listening. But you never listen your talk. Слушают, вы Which слышите, day you listen your talk? а в тот день, You когда talking with somebody and listening слушаете свои слова together. одновременно. Awareness highest. Осознанность очень высока в Very этот big. момент. When you laughing Когда вы and смеетесь, listening your laugh. слушаете, This you can see. Awareness how much you have. то But осознанность whenever you in good mood, never когда вы forget. в хорошем настроении, Never forget remembering. Never forget be aware. помните, Then awareness will be on. тогда осознанность будет высока. If you only in bad mood, then you remembering God. Помните, Mostly когда happen. в плохом When you настроении, anybody bad, oh God, where are you? начинаете вспоминать его, о Бог, где ты? Please, why you show me this thing? Потому что I am so bad. You not exist. ты, наверное, не существуешь, вам показывают на такие пути. Then you remembering, then looking, oh, Тогда вы where is начинаете church, where is вспоминать, temple, смотреть, где же церковь, где храм, where is meditation? где медитация. Then meditation never happen. Тогда вот медитация никогда не Meditation means all the time, whatever is happening. I am good or bad. I am high or low. Always meditate. Always aware. Always remembering. If you remember in good moment, then remember never finish. Then you always remember. тогда и плохие моменты не забудьте. It's good. Whenever good moments coming, very more thankful, Хорошие моменты, more grateful. Ah, you show me these good moments. и вы еще более You show me благодарны good life. существованию. О, вы I can вы enjoy. показываете мне вот это I чувство, have love. я I могу have beauty. наслаждаться, я могу любить. You show me very grateful, very thankful. Благодарны вы. Then these moments will be more deeper in me. Когда эти моменты Then будут coming more good. So remembering only not when you are sad. When you are good, also remember. Then sadness not. Then sadness will anger happen. Anything you will be watching. Когда And вы if you are all the time watching, anger energy come, гнев придет, вы будете наблюдать. going in watching. Sex energy come, going in watching. Происходит And сексуальность, watcher вы become наблюдаете. stronger, сtronger, Происходит stronger. гнев, вы наблюдаете. You go more high, high, Обязательно high. становитесь сильнее. Вы Automatically. поднимаетесь все выше и But выше. I say, Автоматически. you have sex, И я говорю, вот, да, you у have вас есть секс, anger, у вас you есть want гнев, this, you want that, you want хотите many того, things. этого, Go with много it. вещей. But meditation together. Идите в Meditate. это, но Whatever you do, Meditation. meditate. что бы вы ни делали, Automatic, медитируйте. your desire, your mind will be less. И Mind. автоматически ваши желания, ум, они будут становиться все Окей. меньше и меньше. Thank you. So anything more? Еще вопросы? Can you tell us the difference between our own inner voice and the voice from the divine? She has a friend. That friend is a channel. She can hear the message from certain God. So she has a confusion to tell the difference between her own inner voice. The other day you tell us the more meditation we have, the more we will find our inner voice. So can you tell these two difference? А и вот у нее есть подруга, которая слышит божественный голос. И вопрос о том, вот как отличить вот этот божественный голос от внутреннего голоса. Вот несколько дней назад Самдарши рассказывал о том, что чем больше человек в медитации, тем больше он слышит этот внутренний голос. И вот как отличить именно внутренний голос от божественного.
So first thing, И первая вещь, we are in mind. мы все находимся в уме. Mind means Ум есть 100 voice inside. сотня голосов внутри, Many voice. много голосов. Mother, father, Отца, friends, матери, друзей, relatives, uncles, auntie, brother, sister, братьев, сестер. everybody inside Все talking. внутри говорят, Everybody talk. все говорят. And when many people you are in mind. Mind means many things. Many flow. Вот много потоков Many в voice. голове, много голосов. Slowly, when you do meditation, Когда вы медитируете, slowly your all voices finish. все Coming голоса less. становятся And then in and only when you live only alone. Nobody there. один. No mother, no husband, no wife, no girlfriend, no boyfriend, nobody voice inside. No one. Какие голоса внутри вас звучат? Then your real voice is coming. Когда вот приходит настоящий голос. First, for real voice, you have to be one. Для Now того, you are mind. Mind means 100. One flow here, one flow there, one flow, many flow. Like your aura, if you look your aura, aura is cracked. на свою ауру, Many crack. One flow there, one flow go, в ней много many flow go out, leaking your energy. потоков This is mind. через эти трещины. Slowly your voices, all voices finish, mind is less, and you become one. Меньше, меньше. When you become one, then no any energy is leaking. Тогда Then your real voice comes. пускает, тогда And real voice only coming as you coming more near to your center. When you become one, you become soul. You become self. вы становитесь, When you many, you are in mind. вы в уме. When you become slowly coming less, and become one. This one is self. Этот You become self. есть You become in Hindi say Atma. хинди это называют атма. Before you mind, like a man. Many. До этого вы Many в уме. flows. Много- Many leaking. много вот этих Always thinking about somebody. всегда думаете о ком-то, о ком-то. This is mind. Это и есть And then slowly your mind less. And every voice finish and you become one. When you become one, then your real voice coming is start. когда становитесь целостным, This real voice is existential voice also. это и есть голос Is existence voice and your real voice is not different. That is one. That is same. Тогда Which day you become self, come back yourself. голос существования. Your real voice is coming. Come back your center. Then your real voice will come. Тогда приходит ваш And if you ask, see channeler, and she sometime talking настоящий like a, ченнелера, some god is coming or something. With channeling happened. Бог, Channeler no have real own voice. у ченнелера нет He is good. внутреннего голоса. Good space. Он Good soul. в хорошем пространстве, хорошая душа, Very nice, very positive energy. очень хорошая And then позиция. some god or some devas И когда вот using ангел, his Бог body использует and это giving тело, channeling, giving он healing. вот But производит not это. real. Но It is not real. So это therefore не confused. настоящее. И поэтому вот Sometimes she come on, then like a mind. Sometimes she not there, and they are using. Any soul are nice conscious soul are using. Then she feel, oh, I'm God. одно чувство, I'm very high. I'm very приходит, она говорит whatever I say is right. другие слова. So this is happening. И вот так The channeler happen. Channeler has to go one step more. One step more, then his один шаг сделать. this using from the other soul is finished when he come back own soul. When you come back your own soul, then no any soul can come. Then no channeling. Channeling finished, Ченнелинг его заканчивается. and then whatever you say, it will be your voice or existence voice is one. Когда Will be one star. становится This целостным. as you coming to your center, coming to yourself fully, И вот then надо real тотально voice is coming. прийти в самость. And as you come more near to your center, you know Чем what больше you вы have to приходите do, в свой центр, where you have to go, куда вам пойти, what you что have вам to делать, eat, how much you have to work, how much you have to talk, how much you have to sleep, everything coming in order. Perfect. все приходит в порядок. As much as need. As much this body need, you will sleep. As much this body need work, walking,
Talking, Сколько нужно ходить, you will вы do. говорите, Eating, how much you will do. сколько нужно Then съесть, as сколько you ешь. coming more, and then your inner voice is coming start. Когда вот приходит And this внутренний inner voice голос, when coming start, then say you what you should do. и вот этот You go here, голос, он и говорит or you вам, not что go делать. there. Идти You туда have to или go не in идти this туда. way. You have to do this thing. Everything coming from your inner voice, Всё from приходит your из вашего inner center. внутреннего голоса, And из inner voice вашего coming, центра. which day you totally centered, your В voice день, is когда inner, вы тотально fully inner сфокусированы, voice. One voice is coming. у No вас confusion, один no голос, doubt, нет никаких just сомнений. going like this. Okay, so we finish now. Сейчас мы заканчиваем. Tomorrow will be sannyas celebration. Завтра будет саньяса, празднование. Evening 7 o'clock. Вечером в 7 часов. Who want new sannyas people, they give name to Jaina. Кто хочет саньясу, дайте ему Who саньясу. has sannyas У кого есть but саньяса, no name or no mala, нет имени, they мало, also give тоже name to дайте Jaina. Джайне. And who wants sannyas, Кто хочет first thing, саньясу, main thing главное, should be meditation. нужно делать медитацию. Every day 1 hour minimum. Каждый день один If you час cannot do 1 hour meditation, Если вы не no можете meaning делать to take sannyas. Don't take. No meaning, no purpose. час в день медитации, If то meditation не you нужно do, брать саньясу. then sannyas is meaning. Then you want. Sannyas means I want to go Принимайте саньясу. Саньяса to значит, universe. I want to go to divine. я хочу пойти к божественному. I want to be connect with master. Я хочу жить в соединении с мастером. And sannyas is first condition, main thing is Первое, главное условие 1 hour саньяса every day. 1 час в день. Morning, evening, anytime, whenever you like. 1 hour every day meditation. Minimum. Когда More you can do, as much as, but 1 hour minimum. можете больше медитировать, но Otherwise, 1 час минимум. No Иначе purpose, no meaning of sannyas. Sannyas, why taking sannyas? Why you are okay? If you are not doing meditation, no meaning. You are normal, you are good, very okay, no need to change. Все хорошо, ничего не нужно менять. It is not like a sannyas, it is not like a fashion. Taking, somebody took, so I take. Не так, что это мода какая-то. Кто-то No. взял и вы тоже слушаете. You should look. Вы You должны want посмотреть. meditation, you like meditation, Хотите медитировать? you going in this way. Вы идете Because туда. when you meditate, then you more enjoy yourself, more come to yourself. And as you come to yourself, you more feel beautiful, loving, silent, relaxed, more aware, more watchful, Молчаливым, more расслабленным, conscious. наблюдательным, If you сознательным. want to be more conscious Если хотите and быть conscious, сознательным, to be conscious, need minimum 1 hour every day. Which meditation you для like, этого нужно which technique каждый you день like, час медитировать. dance type, sitting type, action, Танцевальное, сидеть, many different techniques. Which technique you like, go with it. Otherwise, no meaning. And who want to take sannyas, кто хочет first принять they саньясу, give name, and then подайте имена. tomorrow evening will be sannyas celebration. И вот завтра They вечером take shower, wear white clothes, примите душ, оденьте белую come here, одежду. and then we enjoy celebration, sannyasa. Мы будем праздновать You саньясу. feel cry, you feel laughing, you feel dancing, you feel sitting, as you want, go. We celebrate. Celebrate somebody, some people Мы будем праздновать. going to consciously want to go to that side, to looking that. This world you see, this world you know, and that world also looking this time. И вот те, кто хотят That world is быть your другой, inner. не принимают саньясу. Jesus said, come to my kingdom. Придите в мое царство. What is kingdom? Что есть царство. He is very poor, he don't have any kingdom. Он очень He is бедный, not like a king, не было but he say always I am king. такого царя. Но он всегда говорил, я король. Even really if any king coming, richest people coming and they feeling, looking him and they feel, oh, he has something sure beyond us. И они говорили, вот у него что-то. And he often say, come in my kingdom, come in my space. И он говорил, придите в мое царство, придите в мое
Kingdom means his love is Царство означает его любовь, coming in his heart. видел его сердце. And as you coming to his heart, connected to his heart, connected to master heart, your heart is open this time. Ваше сердце открывается. And heart everybody wants. Because heart is giving you beauty, joy, and love and silence. Сердце Very дает silent, красоту, very joyful, very любовь, lovely. тишину. So who want give name to Jaina. Tomorrow we have celebration, and after tomorrow we have same evening 7 o'clock И послезавтра, тоже вот вечером, birthday celebration. у нас будет празднование дня рождения. So we will enjoy this 2 days, and then 2 more days till 17 we have satsang here. И до 17 числа у нас будет сатсанг здесь. Over. Very fast finish. Очень быстро все закончится. Look like just we came and now Вот, time is like приехали, 24 days. Almost I'm here. Feels very fast. закончится очень быстро. Look like 3-5 days. Как будто вот 3-5 дней. Every day don't remember where gone, when gone, when gone. Каждый день Means я не помню, куда ушел, куда Very going. Joy. ушел. Very light. When you enjoy loving good, then time going very fast. Когда вот вы в радости, Don't know where is time gone. When you depressed, bad mood, sad, then time is very big. грустно, когда One day look like 1 month. медленно течет. Один день When вот joy, медленно. then 1 month look like 3 days, 5 days. Когда один Very fast. And when you very much joyful, very centered, когда вот в центре, very in heart, очень сердце. then you feel I'm always here. No, past is no, don't know what is what past. Даже не знаете, что такое прошлое. When I came, you feel I'm always here. You sitting here, feel always here. You sitting in peace, feeling always here. Вы чувствуете, где бы вы ни сидели, вы чувствуете, Going in your room, feel oh I'm always here because you here. сидите в комнате, You in вы present. всегда вот You in present moment. что вы вот When you present moment, past forget what happened. Don't в remember. настоящем, что прошлое просто забывается. Few days we are more here. Вот несколько дней мы еще Then you, many people going back, and who stay in India, come to Rishikesh. возвращаются, потому 1st March, что we start остаются again. в Индии, приезжайте в Satsang there. Ришикеш, 1 марта, там будет санги. Enjoy. Same thing will happen. Same То же every самое day. будет происходить. Satsang, meditation, Санги, медитации, sometime groups, retreats, иногда группы, ретриты. like this. Who has time, who want to come, very good. Be in this atmosphere, be in satsang, automatic journey is happening. Automatic growth is happening. You are growing. Sitting with in satsang, very good. Where many people be with master, be with heart. Automatic you are growing. Okay. Anything want to say, Jaina? Все саньясины, кто еще не сдал взносы, вот к приянке обращайтесь, нужно сдать взнос. All sannyasi people who didn't give this 2000 to Priyanka, please do it. And also there are books which you can buy and give for signature to the master. Tomorrow we have book here, new Russian book. Вот есть новая книга на русском языке. And also for the birthday celebration we are collecting for 500 rupees for one person for dinner and celebration. And this money we give to Katya. And who has book tomorrow? I celebration, end of celebration. Please bless. И вот кто
приобретает книги, завтра после празднования матери подпишет и благословит. And this book is only for Russian. Эти книги, они вот только для русскоговорящих. Hindi and English people know. Там, If you like to see picture, okay, can take. посмотреть картинки, то можете, да, приобрести. But you cannot read На any. английском, Yeah, photo. там есть также фотографии, которые вот можно But I talking about books. Who want to take, купить, подписать. Книги только на русском. you just put your this book, read. Anytime happened И вот часто when you происходит, confuse, возьмите эту книгу, почитайте. not want to know anything, want to get any answer, open book, just suddenly open, maybe your answer is there. Так произведите, что вот что-то ищете, ответ на какой-то вопрос. Or Открываете you книгу read на любой странице, и and тут put ваш this book in your home. приходит. И вот вы прочитали. и Or if you want any your friend or anybody go in meditation, или don't хотите, talk. чтоб ваш Just друг this пошел book give медитацию, present. можете просто вот подарить ему эту If he has chance, he has to come in meditation, he will open and read it. Something will happen. So this book is very charisma, very miracle. Many things happen. If you have, very good. All Russians should have. Because this only for Russian. Они должны вот приобрести эту книгу, потому что это только вот для To русскоговорящих. English people, I can't say take it. Для тех, кто, да, Even if you give me, I say what I do put here. даже вот если вы I дадите don't мне can't эту read книгу, one я word. не буду знать, что с ней делать. This only for Russians coming, Это вот только для and русскоговорящих. everybody should have. Even just give present to somebody, put in your home, Можете вот keep in подарить your ее home, кому-то your дома, parents, your husband, wife, anybody come and look. родителям подарить. Who knows what will happen, Не, what can happen. не знаю, как это может произойти. Okay, so we put mantra, music. And after 50 minutes will be meditation. 15 минут медитации. सच्चर परिपूर्णा शिवोऽहं शिवोऽहं सच्चर परिपूर्णा शिवोऽहं शिवोऽहं नित्यानन्दस्वरूपा शिवोऽहं शिवोऽहं नित्यानन्दस्वरूपा शिवोऽहं